Да ну, ты нас не пропускай, поехали, поехали. Ты притормози. Отпусти его чуть-чуть вперед. Он сегодня герой дня. Сейчас пропалят, да? Речку тоже впечатляй, пускай как она едет. Даже без вариантов выбора. Ну, книгу снимай тоже. Все наши разговоры записываются. Видно, что машина качает. Я думаю, что видно. Я стараюсь гасить колебания. Полетел. Ну что, он рейсинг что ли устраивает? Шоссе, можно сказать, можно 200 идти. Ехали. Все как палит. Че, видишь, смотрит? Сзади? Да, сзади здесь, потом сидит, смотрит. Рассказывает, что не понимаю. Ай. Сейчас, чтобы убегать от них. От них? Снимаем с этой дороги, сучок, Опа-на! Наша яма. Уходит в отрыв. Ты что-то медленно едешь? Пока будет дорога. Длинный ролик, кстати, получается. Все, можно заканчивать.